Вот мы вышли, дорогие друзья, на улицу Гренобля. Наслаждайтесь, греноблевцы. Дома 205. Да, 205-й Гренобля. Это надо будет не в титрах записать. Не в титрах, а в этих. Старые, кстати, я тут когда-то занимался овчарками, и, по-моему, в этом первом или в третьем доме покупал щенка. Ты еще и собаковод ко всем твоим достоинствам. Я был пацаном, учился в школе. Да. Занимался. Вот это, вот этот кабан новый, но короткий. Это не кабан уже. Ну, не, ну, так называемый. Там есть кабан. С-класс, да. Улица Гренобля. И сейчас это вот как пересечение с чем? Вот этот... Бульвар Советской Армии. Вот, бульвар Советской Армии. Бульвар Троян. По-новому. Называется. А Гренобля так и осталось. Вот. Потому что Гренобля это название, есть город Гренобль вообще во Франции, я там грузился металлической крошкой, металлическим песком. Ага. Это было давно, но я в этом городке был. Вова был во Франции, представляете, какой кладезь интересный. Вот, вот С-класс черный, видишь, С. Это 222 кузов. А наш кабан 140-й называется кузов, о котором мы с Вовой мечтаем. Откуда ты знаешь такие подробности? А я знаю, потому что я читал авторевью, я поклонник журнала авторевью, когда-то они продавались в киоске, сейчас тоже. Но сейчас есть электронная версия, у них есть и сайт, у них есть и страничка на ютубе, аккаунт, ну страница на ютубе авторевью со всеми обзорами. И оттуда, но 140-й, я помню, это же, он когда появился, это было таким откровением для меня. Мерседес этот, когда увидел, ее еще называли машиной всех времен и народов. Очень такой слитный, цельный корпус, дизайн гармоничный, соответствие. 140-й, этот кабан так называемый. У него было самое большое соответствие передней части и задней. Потому что есть еще и такие показатели, как по дизайну соответствие передней части автомобиля и задней. Вообще он очень гармоничный, у него пропорции такие. Он во всех годах хорошо смотрится, 140-й Мерседес. Вообще, если заметили, Мерседеса и BMW, вот таких классов, среднего класса и большого класса, они в любом возрасте имеют актуальный красивый вид. И чем отличается еще Мерседес? Я уже плавно перешел от обзоров города к обзорам автомобильным. Вот Мерседес во все года в любом возрасте радует своего хозяина характерным мягким хлопком двери. BMW не знаю, не скажу, но Мерседес всегда. Так вот, мы не можем обогнать эту фуру, потому что нам помешали эти лежачие полицейские. Опять же повторю, что наши дороги и так не располагают к быстрой езде, еще и поставили вот эти надолбы вездесущие, очень противные и вредные. Чтобы некоторые люди не спали. Да. Перед пешеходными переходами они не спали. Они немножко бдительность у них просыпалась. Да. А то... Сейчас попробую поставить камеру на кыржу свою, на монопод свой, да, потому что в руках плавает. И сейчас, знаешь, вчера обнаружил, все, YouTube отрубил окончательно стабилизацию видео. Почему? А они давно предупредили, они снимают потихоньку все сервисы с YouTube, но свои дополнительные. Не знаю почему. Первым делом они убрали склейку видео. Можно было из разных кусков на самом сайте сделать цельный файл. Убрали очень давно. Сейчас очередной они убрали всякие фильтры дополнительные. Ну там типа старое кино, там черно-белое, в таком плане. И вместе с этим они убрали стабилизацию видео. Самая нужная опция. Потому что не у каждого, как у меня, тоже нету мощного компьютера для того, чтобы стабилизировать видео в видеоредакторе. А так как я снимаю на ходу и моя походка не отличается плавностью далеко, то вот Вилла Верди, дорогие друзья, очень красивый
прикольный отель, в котором я тоже, как обычно, я не был. Так понаслышке, как это, гагаузская кухня. Офигительный ресторан, в котором я никогда не был. Просто Примария не выделила нам деньги. Я, конечно, шучу, мне никто не выделяет деньги. Я сам себе выделяю для вас, для себя, для будущего поколения. Опять же, вот заправил дафа. И видишь, снимаем видео. Вот Вова, да, Вова заправил дафа. Нет, и мы... ты заправил. А, ну да, я заправил. А он сколько сейчас кушает с пустой фурой? Да что ты постоянно превосходишь? Все. Кому надо, проверьте в Википедии. Когда дарят подарки, не спрашивают их цену. Все, поняли? Вот так вот. И не говорят. Это подарок от Вовы. Поездка по Верхней Ботанике. Это Верхняя Ботаника, да, Вова? И через Скиносы, Дурлешты на Буйканы, на стоянку. Я сам наслаждаюсь, только вот не знаю, сколько Соня пока она снимает. Сейчас жаркая погода, она греется очень. Ты просто весь в наслаждении, да? Да, я когда снимаю вам видео или вообще, если, особенно еще находясь в кабине большегрузного автомобиля, это вообще лафа. Не это, в троллейбусе, да? Ну, это прикоснуться к дальнобойной романтике, знаете, непосредственно. Вова всегда смеется, когда я говорю о дальнобойной романтике. Потому что для кого-то это романтика, а кому-то это трудовые будни. Но опять же, это жизнь, и мы должны радоваться ей, потому что наша жизнь, как река, течет в одну сторону. Да. И завтра что мы вспомним? А завтра я вспомню, дай бог, чтобы был завтрашний день, что... Нет, тут есть что вспомнить, да. Нечего детям рассказать. А вспомнить есть много чего. Вот, Вова тоже интересный человек, он выдает иногда интересные такие перлы. Какие слова у тебя заумные? Где ты их говоришь? Перлы? Перлы, это значит, перла это жемчужина в переводе означает. Значит, да, вот да. Меня просветил. Да, вот это бывшая улица вниз, как Вова? Дзержинского. Дзержинского. А сейчас академический Осаки. Георгий Осаки. Да. Георгий Осаки. Тут вот где-то строительный техникум, да? Где-то здесь, да? Наверное, с правой стороны. С правой стороны строительный техникум, общежитие. И дальше вниз, любимый мой район телецентра, где я когда-то жил, недалеко от Докучаева, улица Ломоносова, я там жил. Очень мне нравится район Докучаева, вот этот базарчик бывший, которого сейчас нету на Докучаева. Потом еще был рынок Динамо. Возле школы милиции, вообще обалденный, там я всех знал, отоваривал, собрал долг. Там были кафешки всякие, там еще я брал на прокат компакт-диски когда-то. Романтическое, классное было время. С соседями дружил. Сейчас мы двигаемся по направлению к Дому радио. Да. И вот этот вот мост. И вот это вот, где дрифт делают, это да, уже, под мостом. Называется Страда Миорица сейчас, улица Пряничникова бывшая. Пряничникова, да, я дублирую, потому что я не взял с собой сегодня микрофон дополнительный, но это опять нужно в редакторе все склеивать. Вот когда обзаведусь мощным компьютером, буду делать уже более грамотные обзоры с дополнительными микрофонами, пояснениями. Сейчас я не могу этого себе позволить, потому что боюсь, что он просто элементарно сгорит. На моем компьютере обрабатывать видео все равно, что вот на этой Тойоте тянуть сейчас наш прицеп. Она, конечно, потянет его, но неизвестно сколько она проедет так, да, Вова? Пока поршня не вылезут. Да, наружу. Потому что каждому свое. У меня компьютер такой, он для серфинга в Одноклассниках, в Фейсбуке, Ютубе, но никак не для обработки. Ты не хочешь воды пить? Воды? Спрайта. Спрайт я не пью, потому что купил бутылку Кока-Колы или Спрайт и скинулся на американский патрон. Есть такая поговорка. Да ты что? Да, вот дом. Патриот своей страны, значит, да. Я куплю Буратино в следующий раз. Если бы оно и было Буратино, Тархун, Фригушор, если помните, вот этот вот мост на, как это, Вова, улица сейчас называется? Это Котовское шоссе. О, Котовское шоссе.